Здравствуйте, краткий обзор полноразмерной стиральной машины Bosch от магазина бытовой техники Бытовуха. Глубина машинки 55 сантиметров, загрузка 5 килограмм, отжим 1000 оборотов. Машина сделана в Германии, это наклейка для удобства пользования. Состояние лотка. Машинка очень надежная, люк открывается идеально, манжета в отличном состоянии, барабан без посторонних звуков. Стоимость машинки 6000 рублей ровно.